поехал на шашлык. Шалавы наши пригласили, бодяры ящик пёр как бык. Ну наконец пузырь распили, сначала было всё ништяк. Все сразу до трусов разделись, подруга, надержи стакан. Потом мы песни с ней распились. Když jsem zde před vámi stál poprvé, tak byl Jiří Bartoška o 5 let mladší, než jsem já teď. A to mi už tehdy připadal poměrně starý.